Здравствуйте, с вами на канале Антон Макадзюба. С вами мы попробуем сделать Ну я походу дурный. Короче, я придумал сделать такой типа бутерброд. Сладкий он получается. Смотрите сами, короче. Поехали! Нам понадобится для этого бутерброда 3 печеньки обыкновенных, только чтобы были оранжевые или круглые. Можно любой формы, только чтобы были большие. Берем 2 зефирки. Сначала берем одну печеньку, ложим зефир. Потом берем другую печеньку, ложим тоже. Сверху тоже зефиром покрываем. И можно также заварить какао, сделать и пить с какао или есть. С вами был на канале Антон Макадзюба. Всем пока!